Александр Иванович, да. Рассказывайте нам. Вот давайте сначала расскажу вам. Вот мы стоим у входа. Это ворота в мир хозяйки, для которой выстроили это сооружение. Это сооружение называется курган из долины Барсучьего лога. По-хакасски, по-сахолу. То есть вот этот лог, это барсучий. Здесь очень много барсуков, видимо, было. И вот здесь это самый крупный курган в этой долине. Вон, видите, цепочка, вон курган, вон курган. Вон тоже, смотрите, да. Это все сооружение. Сама погребальная камера, вот видите, здесь расчищен верхний слой весь снят. Здесь вы видите вот стену, как бы ограду, перед входом которой вот мы стоим. Это мир вот хозяина вот этого. Но здесь, как говорят шаманы, это была женщина. Останки женщины, дух женщины тут находится. Вот погребальная камера в центре, ближе туда к западной стенке, размером где-то 4 на 4 метра. Вот это вот выложенное плетником. Вот этим плетником был накат из лиственничных бревен, обвернутых в 3 ряда берестой. И внизу 2,5 метра погребальная яма, которая также была срубом выложена, все стены, то есть срубные, это погребальная камера. И внутри погребальной камеры, вся погребальная камера снаружи была обвернута 3 слоя берестой. А там из лиственничной бревна была вырезана колода, грабина, колода, и в этой колоде лежали останки. Но пока еще материалы не опубликованы, это раскапывали немецкая экспедиция и российская. Готлиб Андрей участвовал в этих раскопках. Вот. По представлению, вот это скифское время, это период, тагарская эпоха. В это время мир представлялся, материальный мир. Здесь нужно очень четко для себя как бы иметь представление тех людей, чтобы людей, наших предков понять, вот, нужно понимать, как они понимали мир. Мир они обозначали вот квадратом. Как раз вот даосы, а даосы немножко позже, чем эта эпоха была. Сыма Сян, например, в своем трактате пишет, когда вы познаете квадрат в глубине и круг в вышине, тогда вы станете матерью и отцом народов, то есть владыкой мира. Вот квадрат, вот это глубине, это материальный мир, круг в вышине, это небесный, духовный мир. Вот познание вот этого круга и познание этого квадрата было основной целью вот этих древних людей. Вот мы сейчас ходим, да, нам какая разница, вот, большая медведица, небольшая медведица, зачем оно, что оно мне дает по жизни, да? А вот им было надо. Почему надо было? Потому что они взращивали свой дух. Мы сегодня свой дух взращиваем, да? А помните у Достоевского, а полюбите-ка нас черненькими, да? Белыми-то всяк нас полюбит, Ставрогин-то вот. Это, сейчас вот мы пришли к этому, а что я буду выпендриваться? Принимайте меня таким, какой я есть, да? Что я буду расти над собой? Что я, дурак, что ли? Что от этого деньги больше? Вот самое главное, как бы, ошибки, упущения. Вот смотрите, да? Вот эта ограда квадратная, которая обозначает материальный мир, обложена вот этими вот плитами.
Казалось бы, зачем? А оказывается, наши предки 2500 лет обладали математическими и архитектурными познаниями, потому что вот эта вот платформа выстроена для того, чтобы выдержать вот этот напор земной массы. Здесь где-то было на 18, в высоту 18 метров, усеченная пирамида, выложенная из дерна. Дерн служил кирпичом дерн на дерн, и вот так вот, а середину заполняли землей. И вообще археологи, изучая вот эти курганы в течение 150 лет, пришли к выводу, что все это строилось в 3 этапа. Сначала выкапывалась яма погребальная, туда ставили сруб, и там хоронили покойника и закрывали накатом. Это была могила. И после похорон он в течение 3 лет ходили, поклонялись этой могиле, то есть помогали душе приобрести покой на небеса. После 3 лет они обносили сначала деревянный забор, делали ограду, вот эту квадратную, потом его заполняли закрывали каменной вот это вот, ну, закрывали этот накат этим и сверху засыпали вот на этот уровень землей. Тогда он уже становился не могилой уже, не кладбищем, а здесь становилось святилище, святое место. А потом, спустя еще лет 5-7, начинали строить уже огромную вот эту пирамиду. И на вершине этой пирамиды, когда они выстраивали эту усеченную пирамиду, вот со входа здесь были ступени, туда поднимались, вот на Салдыкском кургане там нашли жернова мельницы. Жернова мельницы на северо-восточном углу, они просто, когда земля разваливалась, растекалась, она туда упала, вот оттуда, там наверху. Мельница была, это модель мира тогда вот. Вот вы замечали, что небосвод кружится вот сами вот по жизни? Вот я заметил в детстве еще, вечером идешь, большой ковш, это большая медведица, да, на западе, а утром в школу иду, гляжу, ковш уже там, да, меня это удивляло, как это так. Но это эффект кружения, да, вот. Древние это тоже знали, и вот почему вот жернова у нас, мельниц, да, они из песчаника делали, и им придавали сферическую форму. Нет бы, вот просто взяли камень, да, и нет, тратили, именно сферу придавали. Это купол небес. А нижнюю тоже сферу придавали, это чаша земли. И вот эта модель мира объясняла смысл жизни. Вот наши души, как зерна, вот в центральное отверстие сыпятся, да, спускают с небес, а вот эти небеса, вращаясь, вот, приносят нам события, как испытания, и как зерна. И вот мы, тот, кто мелет, да, он смотрит, готова мука, достаточно этой вот, или не, если недостаточно, он обратно сыпет, еще крутит. Точно так же понималась жизнь людей, что нас сюда посылают для того, чтобы подготовить для жизни там. Не прошли? Если вы не прошли испытание этой жизни вот сейчас, вас вернут обратно, чтобы вы опять это качество, которое вам нужны, это доброты или там человеколюбие, там. Исправление ошибок. Да. Вот я теперь еще больше понимаю свои же стихи, почему я так написала, а не так. Ну, это, вы да, мне помогаете. Мы интуитивно знаем Понять, гораздо почему больше, мы чем это осознаем делаем. сами. Вот. Вот, и вот это вот выложено, да, вот эти вот, именно из расчета, чтобы выдержало вот это, чтобы оно не и оно действительно выдерживало. Здесь мы видим маленькие вот видите, здесь вот все вот эти вот наскальные рисунки, вот,
Здесь многие закрыли, потому что они уничтожают. Там, вон, посмотрите, лошади, люди, козы. Вот. Это все не просто как бы от нечего делать, да, дело было вечером, делать было нечего, и решили выбить. Нет, это молитвы, просьбы, это информация, которую для духов этих давали. Вот. Мы сейчас привыкли жить праздно. Мечта людей о свободе переросла вот в эту праздность, да? И в этой праздности мы забыли, кто мы как люди. Мы забыли о своей ответственности, мы забыли о сути человеческого существа. И вот эти вот сооружения, если мы вдруг входим в понимание тех, кто создавал, вот они нам напоминают. И связь времен именно в этом, что чтобы понять старших, дедов, прадедов, да, надо немножко войти в их понимание. А вдруг мои понимания не совсем верны, да, вот. А меня удивило, знаете, что? Вот то, что смотрите, сколько про человека помнили и чтили. Вот через 3 года это, вот через 7 лет не забывали Да, сделать да, вот это. Да, а потом, когда он Кто-то умирал, становился... а дело делалось. Это уже был храм, да, это уже астрофизическое, и здесь уже связь с небом. Вот, когда я приезжал на раскопки сюда, археологи уже все это расчистили и разобрали вот этот верхний ряд, вот этот, и дошли до бревенчатого перекрытия. А я видел эти бревна, они проломились, и вот концами вот торчали вот так вот, то есть центр был провален. Да, вот. И здесь, сейчас уже совсем не осталось, в течение 7 лет здесь вот кусочки бересты, той бересты, которой 2500 лет. Вот. Да, вот это один из этих. Вот кусочек. Это вот 2500 лет, оставшиеся от той бересты, которую вот это обворачивали. Очень много петроглифов. Вот чем этот курган замечателен, тем, что вот на оградных плитах, камнях там петроглифы сохранились. Сейчас вот мы пойдем по ходу солнца, обойдем. То есть петроглиф это рисунки на камне. Наскальный рисунок. Да. Это датируется 5 веком, рубеж 5-4 веков, это 2500 лет. Видно. Песком накатом, волнами, да, вот оно так слежалось и окаменело. Девонский песчаник, Девонская эпоха, это 60 миллионов лет до нашей эры. Вон, видите, там изображение. Это, скорее всего, есть мнение, многие полагают, что находили где-то в стороне петроглифы и приносили. Скорее всего, здесь пожелание тех, кто участвовал в этом. Да. Это непонятные нам идеографические письмена или петроглифические. А камни откуда доставляли? Тут же рядом нет таких каменистых гор. Это была целая индустрия. Вот в Салдыкской долине, да, отсюда вот до тракта 12 километров. А от Салдыкской долины, то есть от Салдыкского кургана, еще там километров 30-20 там есть каменоломни, и там видно, что там было целое производство. Половина горы, вот этот Девонский песчаник, гора из Девонского песчаника, она вся выработана, половина, вот, именно для этих вот. Там заготовки остались, там и круглые камни, там и вот так трапециевидно срезанные. Что это вот? Там лучше было видно. Да? Здесь это
Да, здесь Да, слишком не много, да, разберешь. наслоения такие. Ой, опять этот, как вы говорили, этот камень просто Обычно вот мне в детстве мои предки запрещали изображать человека. Потому что изображать человека, это значит, и так, говорит, у нас столько, но у нас 8 детей было, то есть в семье. И так много, куда еще рисуешь? То есть, что будут еще, да? Да, вот это, наверное, связано Да, с этим. это я просьба, думаю. видимо, да? Как бы? Да, наверное, да. Детей, чтобы... мужа, жены, там, Да, короче, и так, другое. да. То, что заказывал, тот, кто и получал. Скорее всего, что так. Потому что здесь целые истории рассказываются. Вот этот курган как раз уникален тем, что вот этими своими петроглифами, которые здесь были обнаружены. И вот сама конструкция вот эта вот.